Мы по поручению премьер-министра ездили в нескольких областях. Это, естественно, первый этап поездок, чтобы на месте увидеть ситуацию в разных областях. Мы были в Днепропетровске, Виннице, Харькове, Львове, Запорожье и... Ну, Киев, естественно, конечно, здесь. Это были очень интересные поездки. Там цель была такая двоякая, то есть две цели преследовали. Это одно, то, чтобы узнать, дать возможность то сделать презентацию о реформах, которые мы будем делать по всей стране, и второе помочь местным властям с изменениями в бюджетном кодексе, потому что многое изменилось с начала этого года. И мы хотим, чтобы они так плавно, без проблем переходили на те новые установки, финансирования, которые. Новый бюджетный кодекс э, дает им возможность. В целом ситуация была очень интересная, исходя из того, что, например, Днепропетровск и Винница это были две э, области, которые проходили по пилотным программам. Там очень многое сделано. Э, последние 2-3 года реформировалась система здравоохранения. В принципе, там уже то, что мы хотим сделать по всей стране, процентов на 60 уже уже сделано, даже на 70, то есть размежевание первичной и вторичной э, сети, э, подготовка специалистов, э, такое хорошее финансирование э, и оптимизация расходов, э, это все показывает, что эти регионы очень э, хорошо прошли режим тестирования, они, в принципе, пришли к тому, что уже вот последний этап реформирования и изменения в системе финансирования по всей стране им очень поможет быстро развить эту отрасль, этот, этот, сектор. Во Львове и в Харькове, там, хотя они не были частью этих пилотных проектов, там тоже очень много сделано. Это все-таки исходит из, из интересов местной власти, которые э, очень заинтересованы в развитии системы здравоохранения и оказании качественных услуг населению. Там, естественно, везде есть проблемы и инфраструктурные, финансовые, и поэтому э, для нас очень важно, э, чтобы все понимали э, э, реформы, которые будут проводиться, насколько они будут э, влиять на, э, на жизнь людей, естественно, и на врачей, которые там работают, и на всю систему э, здравоохранения. Так что эти эти поездки были очень интересны, для нас очень много информации мы получили. Естественно, встречались и с, с медицинскими вузами, потому что там тоже нужно много чего менять. Надо, чтобы вузы медицинские имели свои профильные, свои клинические базы, клиники, и, и идти по европейской системе высшего образования, когда высшее образование, наука и практическая медицина – это одно целое. Естественно, мы будем это все развивать и помогать. Что сейчас мы готовим уже в марте месяце, чтобы вы знали, потому что я знаю, что будут вопросы, я так постараюсь рассказать. В марте будет подготовлен пакет законопроектов, изменений в законах, который нам даст возможность уже начать реформирование всей системы здравоохранения. Сегодня Насколько я помню, там несколько десятков законов, которые надо будет менять или вносить изменения из-за того, чтобы мы смогли изменить систему финансирования, отойти от финансирования койки места и пойти на финансирование услуг. Параллельно этому мы будем давать свободу и автономию больницам, то есть у них будет возможность легализовать все свои доходы, которые у них у них существуют, и мы знаем, что это так так есть или через благотворительные фонды или, или через неформальные прямые такие взносы, дать им возможность, чтобы эти деньги легализовались чтобы они вкладывались в развитие системы. Это очень важно, естественно, это открывает возможности для других источников финансирования, в том числе и для страховки. Хотя медицинская страховка- это перспектива не очень близкая, но то, что мы будем менять в законодательстве, это подготовит хорошую такую почву и базис для развития страховой медицины в Украине. Естественно, этот процесс будет сопровождаться также процессом дерегуляции. Это очень важно, потому что сегодня и фарма-рынок, и рынок медицинского оборудования очень перегружен регуляциями и лицензиями, которые настолько, что это не дает возможность нормально развиться сектору и нормально развиться в системе здравоохранения вообще. И, и это даст возможность, естественно, привлечь Новые финансовые потоки, в том числе и частные инвестиции, которые будут работать с государственными, то есть ну, частное государственное партнерство, которое поможет развиваться в этой системе. И главная тема – это закупки, о которой очень много говорилось. Первый законопроект уже регистрирован в Раде, который дает возможность уже очень быстро переходить на закупки через систему организации объединенных наций, в том числе ЮНИСЕФ, ВОЗ, ЮНЕЙТ и так далее. Это дает, дает нам возможность не только получить самое хорошее соотношение цена-качество во время закупки препаратов, но также гарантировать, что мы в Украине всегда будем получать препараты в то время, не в конце года, а в такое время, в середине года, например, и регулярно по одной и той же схеме. Это не исключает возможность, что эти организации смогут, естественно, они уже работают на рынке. То, что можно купить на месте, они будут покупать у украинского производителя. То, что нам нужно завести с границей то, естественно, они будут этого делать. Это очень важно вообще, чтобы МОЗ отходил от закупок в целом, ну, в таком смысле, как это делалось в прошлом, чтобы только на техническом уровне давалось задание, что надо купить на какое количество, и, и потом уже этим должно заниматься закупочное агентство или другие те, те органы, которые сейчас создаются и которые скоро заработают. Это, в принципе, то, что будет делаться в законодательной сфере в марте, это нам дает возможность, как я сказал, уже начать все эти реформы. Второй блок, о котором я тоже хочу поговорить буквально несколько минут, это АТО и то, что происходит на востоке Украины, и как реагирует наша система на это. Вообще, неналаженная система очень так быстро выявляет свои, свои проблемы во время кризисов. И исходя из того, что это не такой это серьезный кризис, это военное вторжение, это, это катастрофа, которая происходит на востоке, очень много проблем выявилось есть проблема координации между разными ведомствами, но я также хочу сказать, что в принципе мы идем каждый день и работаем со всеми абсолютно ведомствами, начиная с Министерства обороны, с Министерства внутренних дел, все, которые участвуют в операции, и стараемся координировать максимально наши, наши, нашу работу. Это очень важно, чтобы все системы здравоохранения, которые находятся в разных, разных министерствах, они работали слаженно. И вот я могу сказать, что за последние несколько месяцев это все уже работает настолько, ну, я бы сказал, может быть, не на все сто процентов, но, но с большой, хорошей такой прочностью. У нас нет проблем с коммуникацией, мы стараемся координировать работу с донорами, мы разговариваем с разными донорами по разным вопросам. Естественно, мы думаем о ситуации с переселенцами. Это компактные населенные пункты, которые появляются уже или временные, или перманентные. Они тоже нуждаются в медицинской помощи, потому что по-другому будет очень трудно работать с ними. Так что мы с донорами будем работать по этому направлению тоже. И также, естественно, это реабилитация, как и психологическая реабилитация, так и физическая реабилитация. И мы должны стараемся работать и с местными властями, и с донорами, чтобы эти проблемы решались быстро и максимально эффективно.